Здравствуйте! Сегодня мы с вами поговорим про новинку от компании Fireway печь Step. Дизайн данной печи не новый на рынке отопительных печей, но компания Fireway разработала свой собственный дизайн со своим интересным орнаментом, с рисунком. Рисунок расположен на трех участках данной печи, спереди и слева и справа. Толщина чугуна 8 мм, вес печи 76 кг, габариты в углу экрана. Крышка печи имеет также свой собственный дизайн, свой собственный орнамент. Крышка поднимается для того, чтобы можно было приготовить пищу на поверхности плиты. На крышке печи нанесен логотип Fireway. Крышка является съемным элементом для того, чтобы можно было сделать ревизию в топке. Под верхней плитой установлен керамический шнур для более высокой герметизации печи. Подключение у отопительного прибора только заднее, диаметром 120 мм. Из-за своих небольших, я бы сказал, компактных размеров, данную печку можно установить, во-первых, в любом месте в помещении. Это может быть и угол, и около стенки. Также и само помещение может быть небольшого размера и, да, по сути, с любым интерьерным решением. Мощность печи от 5, это номинальная мощность, до 8 кВт. Все зависит от количества дров, которые вы заложите в топочную камеру. И продуманная конструкция печи помогает достичь длительного горения на одной закладке хороших дров до 4 часов. Печка очень герметичная. Все элементы печи собраны через уплотнительный шнур. Также уплотнительный шнур мы можем наблюдать на топочной дверце и на дверце зольного ящика. Также хочется рассказать про комплектацию печи. Зольный ящик достаточно мощный, из 2-мм стали. Это рукавичка и инструкция по применению. Теперь про подачу воздуха. Основная подача воздуха осуществляется через нижнюю дверцу. Воздух поступает через колосник в топочную камеру. Дополнительная подача воздуха осуществляется с помощью барашка, он регулируется. Также в топочную камеру на заднюю стенку через специальные каналы. Теперь подытожим. Печка получилась очень высококачественной, со своим интересным дизайном. Хочется также отметить, что краска, которой покрашена печь, это немецкая краска Синотерм со своим интересным графитовым оттенком. Также хочу отметить, что все печи Fireway перед упаковкой проходят первичную термообработку. Также хочу напомнить, что все каминные топки и отопительные печи Fireway имеют лучшее предложение на рынке по соотношению цена-вес.